Ну, хотелось бы, конечно, услышать вашу позицию, потому что, насколько мы знаем, Рустави-2 заявляет о том, что опубликованные материалы вами – это не фейк. Если можете, расскажите, как они у вас появились, почему именно сейчас вы решили дать эту информацию в свет? Да, потому что они появились сейчас. Где-то несколько недель назад мы очень долго, так сказать, проходили сам материал, стоит ли его публиковать или нет, и наконец решили, что публиковать стоит, потому что исходя из тех, так сказать, сводок, которые у нас имелись насчет этого материала, внутренних, так сказать, наших же, он не является фейком. И самое главное, то, что наш эксперт, которого мы не можем разглашать, потому что он является госслужащим, а Грузия не является сейчас оазисом демократии, к сожалению, и мы не разглашаем его имя. По его, так сказать, установлению 95% почерка господина Порошенко и почерка данного в этом документе совпадают. Так что на вопрос, является ли этот документ фейком или нет, можно отвечать только в одном ключе. Это графологическая экспертиза. Если графологическая экспертиза, международная, конечно, не внутриукраинская или внутригрузинская, скажет, что это совпадающие почерки, тогда, я считаю, не о чем будет разговаривать, не о чем будет разговаривать, и все станет на свои места. А то, что господин Порошенко и администрация, во-первых, в воскресенье 2:30 утра отвечает на этот документ, и в ключе, так сказать, таких аргументов и фактов, которые в принципе невозможно перепроверить, то есть личных фактов, это является еще одним утверждением, убеждающим нас, что мы правильно поступили, когда эти документы все-таки обнародовали. Что вы обнародовали документы после проведения экспертизы для того, чтобы была установлена подлинность почерка Петра Алексеевича. Откуда у вас реальный почерк Петра Порошенко? Он есть в интернете, очень много, так сказать, образцов. И у нас нету, конечно, его подлинного образца, оригинала, но в интернете есть такие образцы, и мы сравнили с образцами в интернете, и они абсолютно совпадают. Ну, я не говорю, что на 100%, я говорю, настолько эксперт нам сказал, на 95% они совпадают. С точки зрения графологической экспертизы это очень высокий процент. Таким образом, если хотят, так сказать, если не просто отнекиваются от этих документов, а это настоящие, так сказать, это не настоящие документы, а фейки, пожалуйста, графологическая экспертиза может это доказать или наоборот. Собираетесь ли вы раскрывать источники, откуда вам... Нет, конечно. Это источник не внутригрузинский, это источник не украинский, ну и не российский, это источник международный, и мы получили эти документы на территории третьей страны, то есть не Грузии и не Украины. И не России или России? И не России, конечно. У нас, в принципе, коммуникации нет с Россией. А то бы мы до конца бы довели это дело, я вас утверждаю, потому что у нас есть информация, что сын Порошенко, потому что первое, что мы, так сказать, сделали, так сказать, чек насчет информации, это был единственный факт, который приведен в этом документе. Это свадьба сына Порошенко. И, конечно, мы погуглили, просто и по гуглу можно выявить, что свадьба была в 2013 году. Так что если это был бы фейком, там или вообще бы не было бы факта, или был бы факт, который совпадает с реальностью. Так что это еще наоборот, то, что ответила администрация президента, наоборот, является нашим аргументом. Фейковые документы не попадают в факты, которые просто гуглом можно обнаружить, что они неправдоподобны. По нашей информации, связь господина Порошенко-младшего и его нынешней жены, она началась гораздо раньше, и они попали в Францию именно как пара. Еще большой вопрос, кто платил за госпожу Порошенко.
во Франции, потому что мы очень много копались в документах, и никаких официальных прибылей, которые бы удостоверили факт, что за госпожу Порошенко платила ее же семья с доставком не очень, так сказать, высоким, мы не нашли. Потому что это один из самых дорогостоящих вузов Европы. Так что надо копаться именно в этом направлении, но это не внутригрузинское дело. Если это было бы внутригрузинское дело, мы бы инвестировали гораздо много времени, гораздо много человеческого ресурса и гораздо много финансов. Но это украинское дело. Если вам это интересно, вы это продолжите. Мы как бы сделали свое дело. Ника, скажите, пожалуйста, почему тогда вот вы сами вспомнили про женитьбу сына президента Украины Алексея? Почему не совпадает тогда этот факт? То есть в 2007 году вы сами сказали, он не был еще женат. Люди могут жить вместе без официального брака. И вообще жена сына президента Порошенко, это его ахиллесова пята, он очень много скрывает насчет этого. И мы думаем, что когда человек врет один раз, он уже соврал, что она украинка и так далее, она же родилась в Киеве и так далее. Если человек врет один раз, значит это проблема для него серьезна. И я думаю, что ваш президент заврался в этом направлении. И взорвался тоже. Так что то, что они в 2013 году поженились официально, это ни о чем не говорит абсолютно. Они не познакомились во Франции, они были знакомы гораздо раньше. И единственное, на что вы можете, так сказать, у своего президента попросить ответ на вопрос, каким визитом тогда он был в Санкт-Петербурге. Потому что все источники украинские и российские 2007 года говорят, что это был личный визит. И не бизнес-визит, не политический визит. Какой личный визит у него был в Санкт-Петербурге, если это не была семья его невестки? Спросите, пусть он ответит, почему он приехал чартером в Санкт-Петербург и какой личный визит у него был, если не, конечно, у семьи Алихановых. Скажите, пожалуйста, а к вам за ответом обращались представители администрации президента Украины, правоохранительные органы? Как они могут обратиться? Слава богу, их юрисдикция на территории Грузии еще, видимо, весьма долго не будет распространяться. Скажите, пожалуйста, вот вы указали, что эти документы пришли вам от определенных личностей, не связанных ни с Грузией, ни с Украиной, ни с Россией. Как тогда документы ФСБ могли попасть в третьи руки? Вы об этом меня спрашиваете? Естественно. Я, конечно, не знаю. Мы видели оригинал, мы делали, так сказать, перепроверку всех фактов, и все совпадает. Единственное, чего мы не делали и не собираемся делать, это международная графологическая экспертиза. Этим должны заниматься украинские службы или политические силы, заинтересованные в этом. У нас на этого ресурса нет, и, в принципе, это не наше дело. Скажите, пожалуйста, вот телеканал Рустави-2 связывают с Михаилом Саакашвили, и некоторые представители украинской власти видят в этом манипуляцию, что вот именно у вас появились эти документы. Хотелось бы ваш тоже комментарий услышать по этому поводу. Давайте я отвечу. Михаил Саакашвили мой друг. Но это не значит, что телекомпания Рустави-2 это его телеканал. Мы проевропейский, проамериканский канал. Наша основная цель – это евроинтеграция Грузии, вообще нашего региона в целом. И мы работаем со всеми политическими силами, которые работают по этому направлению. Так что то, что Михаил Саакашвили и я лично являемся друзьями, никак не следует из этого понимать, что телеканал Рустави-2 это как-либо связан с ним. Это первое. А второе, я думаю, что надо обращать внимание на международную медиа, как она вообще реагирует на Порошенко и как все происходит вокруг вас. Что информацию дали не только Рустави-2, дали и другим телеканалам. Я уверен, что взрывные, так сказать, вот такие взрывные мины будут уже
практически до конца президентского срока Порошенко, потому что его режим, он, так сказать, просачивает информацию. И то, что сделала Аль-Джазира, и то, что сделала Рустави-2, это, в принципе, плоды одного и того же дерева, насколько я понимаю. Потому что Аль-Джазира, в принципе, очень похожа на Рустави-2. Она тоже флагман в своем регионе. Это демократический канал, связан с Западом и так далее. Ну, вы сами должны делать умозаключение.